Ты весь такой положительный, да-да-да. Понравился моим родителям, па-па-па. Матом вообще не ругаешься, ой, да. Стряпнёй моей восхищаешься. Вообще ненавидишь спорт, не играешь с друзьями в плойку. Едешь со мной на курорт, пропустив с пацанами попойку. Любишь смотреть сериалы и всякую бабскую муть. Я устала от идеала, ну сделай хоть что-нибудь. Начни хотя бы курить. Ну чё ты такой хороший? Хватит опять нудить, что я тебя скоро брошу. Просто раз подмигни одной из моих